Доброе утро, я Ирина Лисовская, салон каминов, и сегодня хочу снять для вас короткое видео на тему, как выбрать каминную топку в интернете и не ошибиться. Конечно, желательно прийти в салон и проконсультироваться со специалистами, показать свой план, свои потребности рассказать и выбрать, посмотреть вживую каминные топки. Но если у вас такой возможности нет, я часто наблюдаю такую картину, как люди отфильтровывают на сайтах каминные топки зачастую по таким параметрам, как форма стекла, размер фасадной части стекла, ну и стоимость. Сейчас хочу вам показать две модели. Отечественный производитель Гаврилов и сыновья и европейский чешский бренд Рамотоп. Если у вас не стоит выбор по стране-производителю, а вы конкретно отфильтровали по этим показателям, таким как стоимость, размер и форма стекла, я хочу вам показать, в чем наглядно может быть разница и для кого лучше какая модель. Выполнена из металла, толщина его разная. Украина 4 мм, Чехия 3 мм. Внутри обе модели футированы натуральным шамотом. Обе имеют боковое открывание двери. Сейчас вы видите размах этой двери. То есть, если вы устанавливаете и у вас есть ограничения по месту, то, конечно, приоритетнее будет здесь чешская топка. Сейчас я вам покажу, как оно смотрится сбоку по глубине. Чешская Рамотоп, она более узкая и, соответственно, занимает меньше места. Если у вас есть ограничения по месту, это достаточно весомый фактор. В принципе, более глубокая модель удобнее в эксплуатации, но при этом, если у вас позволяет место. Если говорить о глубине, то видимая часть боковая 48 сантиметров. Если не брать декоративную рамочку, которая входит в комплекте, это 32 сантиметра. С декоративной рамочкой 35 сантиметров. Если всматриваться в паспортные данные, то обе модели имеют КПД больше 80%. Рамотоп указывает 86%, Гаврилов & Sons указывает больше 80%. Если говорить о мощности, то мощность украинской топки Гаврилов и сыновья в 2 раза больше, чем Basic Рамотопа. Глубина камеры горения почти 35 сантиметров, ширина 58 сантиметров. Глубина камеры горения 22 сантиметра, ширина 57 сантиметров. При этом производителем указана закладка дров в час 4, 4,5. В принципе, производителем указана закладка сгорания топлива в час это 2 килограмма, максимально 2,7 килограмма. Попробую визуализировать, показать, как их можно уложить. Так приблизительно выглядит 2,7 килограмма дров в час, которые необходимо сжигать, чтобы получить номинальную мощность и при этом не перетапливать камин. Так выглядит рекомендованные 4,5 4 до 5 килограмм дров в час. Составных 2 стекла. Нашла время смонтировать видео, и произошли изменения в этой модели, то есть уже на углу, на стыке двух стекол появилась такая планка из нержавеющей стали. Если у вас квартира или энергоэффективный пассивный дом или небольшое помещение, учитывая габариты и мощность, я советую вам выбирать Рамотоп Basic, либо аналогичную модель серии Hit, потому что, учитывая мощность и габариты, вам будет более комфортен камин в эксплуатации, у вас не будет парилки в помещении, и при этом у вас будет сэкономлено место, потому как необходимо еще учитывать расстояние от камина до горючих материалов, до мебели, для того, чтобы вам было комфортно сидеть, для того, чтобы это было пожаробезопасно. Если вы не ограничены в помещении, у вас достаточно большое помещение, дом, который вы планируете отапливать, тогда, конечно, учитывая мощность, возможность загрузки дров, лучше выбирать Гаврилов & Sons,
Потому как за эти деньги это просто шикарный отопитель, и я думаю, вы будете довольны. Если у вас остались вопросы или вам необходимо подобрать альтернативные решения, обращайтесь, мы с радостью вам поможем. Приходите к нам в салон, мы всегда рады вас видеть.